Добрый день, уважаемые гости, дорогие односельчане. Мы рады нашей новой встрече. Нам название села нежно слух ласкает, Коновалов. Услышим, сердце замирает. Всем сердцем и всей душой мы любим свое старинное мордовское село, которому вот уже более 4 веков. За это время здесь сложилась богатая национальная культура со своими обычаями, обрядами, традициями. И тему сегодняшней встречи мы назвали «Вспомни, Милка, дорогая». Давайте вспомним те далекие времена, когда не было клубов, и в зимнее время молодежь собиралась на посиделки в домах. Одиноких женщин, с которыми заранее договаривались, приносили дрова, чтобы в доме было тепло, и шли по улицам в эти дома на посиделки с песнями. Маша, Мелька, вот сюда,
очень распространенная была игра «Колечко, колечко, выйдь на крылечко». Вот молодой человек, ну-ка быстренько все поставили в руки. Так. Да ну еще нам говорим, чтобы досталось. Мне. Наверное, Монику. Давай. Колечко, выйди на крылечко. Конечно, испидел. Ой, так вот, когда уже определялась пара, сдаем, начинает. Занимается да паня в гости, собирается да поки воли, лёли, паня в гости собирается да надевает свой маячетый чапанный от воли, надевает свой маячетый чапан. Ой, чапанный подпоясал Коломенский вайкушак, да от воли, подпоясал Коломенский вайкушак, да он завьет ушки, манянюшки, с собой ты от воли, он завьет ушки, манянюшки, с собой, он завьет ушки, поедем в Казановский кабак, ты от воли, мы поедем в Казановский кабак. Ой, кабак, ты там напьешься чаю, вина, до пьянады, от воли, там напьемся чаю, вина, до пьянады наедимся кренделями до сытаты, от воли, наедимся кренделями до сытаты стоит столик дубовой, ты от воли, стоит столик дубовой, на столе-то самоварчик золотой, ты от воли, на столе-то самоварчик золотой, ты, Ваня, чаю наливал, ты от воли, Ваня чаю наливал ты своей тещи, подавал ты от воли, своей тещи подавал ты выпить, теща, от меня ты от воли, выпить, теща, от меня ты отдай Маню, за меня ты от воли, отдай Маню за меня ты за такого удалого молодца, ты от воли, за такого
ней готовиться. Сегодня мы вам покажем из свадебного обряда благословление невесты. Когда девушку благословляли в родительском доме, то ее ставили на колени на вывороченную шубу наизнанку. Мордва суеверный народ. Считалось, что это как бы отпугивает нечистую силу. А вообще всякие обряды мордва верили, что они приносят долголетие, богатство и здоровье. Садись, сестрица милая, заплету тебе косу на прощание. Дай соберу, сестрица, красоту спины твоих волос. По одному волоску разберу, по два волоска соберу, обеими руками переберу. Легонько, сестрица, легонько, тихонько, сестрица, тихонько. Не оборву ни одного волоска, не сорву ни одного волоска. Спасибо, сестрица милая, за хорошую уборку моих волос. Спасибо, сестрица милая, за красивую уборку моих волос. Дорогая сестрица, надеваем тебе ленты атласные, чтобы ты одарила всех девочек, своих родных и родных жениха. Всем ли ленты достанутся? Не обидеть бы кого. Не волнуйся, сестрица милая, всех девочек посчитали, никого не пропустили, никто не должен обидеться. Пойдем, сестрица дорогая, пойдем, сестрица милая, ждут тебя отец и мать и благословение. Доченька дорогая наша, отдаем мы тебя в чужую семью. Будь умницей, уважай мужа и свекра, почитай свекровь. Научись ладить с невестками другими в доме. И не забывай нас, родителей своих и родных. Навещай нас по уходу из родительского дома. А уж коли вышла замуж по любви, то и живите, любя друг друга, людей не смешите. Свекра со свекровью почитай, а мужу подчиняйся. Баньку истопишь, свекрови спинку веником попарь, вымой, одень и домой проводи. А вечером постель постели свекрови и свекру, белье постирай, а утром чистое подай. А уж коли, не дай Бог, поругают тебя свекор со свекровью, другим людям не ходи, ссор из избы не вытаскивай. Лучше выйди во двор, где-нибудь в уголочке поплачь и зайди домой. Улыбнись, чтоб никто не знал, что ты плакала. Благословляю тебя, дочь моя.
чтобы жизнь твоя была удачной и счастливой, чтобы хранила мой подарок и не забывала меня. Спасибо тебе, милая, за дружбу и внимание. Стойка, стойка, рябинушка, Стойка, не качайся. Ой, люли, стойка, не качайся. Ой, люли, стойка, не качайся. живи, живи, манянюшка, живи. Не печалься. Ой, люли, живи, не печалься. Ой, люли, живи, не печалься. Если трудно тебе будет быть, За ворота. Ой, люли, выйдь-ка за ворота. Ой, люли, выйдь-ка за ворота. выйдь-ка, выйдь-ка за ворота, Там луга болота. Ой, люли, там луга болота. Ой, люли, там луга болота. там луга болота, Ваня сюда едет. Ой, люли, Ваня сюда едет. Ой, люли, Ваня сюда едет. на нем белая рубашка, Самотканые штаны. Ой, люли, самотканые штаны. Ой, люли, самотканые штаны. на нем шапка меховая, И звезда сверкает. Ой, люли, и звезда сверкает. Ой, люли, и звезда сверкает. перчаточки пуховые, Как Белоснежка. Ой, люли, как Белоснежка. Ой, люли, как Белоснежка. под ним кони, Как стрела летает. Ой, люли, как стрела летает. Ой, люли, как стрела летает. Прощай. И ты прощай. Пойдем, доченька, сундук собирать, да сватьев дожидаться. Свадьбы игрались. Обычно в домах. Дома были тесными. Устанавливали столы, и развернуться для пляски было просто негде. Поэтому иногда пели за столом и плясали. Вот до нас дошла такая застольная свадебная песня. Боялась девка,
валяй, рубашечку не марай, постой, парень, не валяй, рубашечку не марай. Рубашечка белела, теперь я надела, рубашечка белела, теперь я надела. Сарафан бумажный, это не домашний, сарафан бумажный, это не домашний. Сарафан-то синий, надо его скинуть, сарафан-то синий, надо его скинуть. Черная лихоманка, мужичья обманка, черная лихоманка, мужичья обманка. Вот такая. К нашему удивлению, мордовских песен в селе сохранилось очень мало. Но одну всегда пели и поют. Самсон лелей. Самсон лелей ковяки, Самсон лелей ковяки, сестричка Самсон лелей ковяки, сестричка Самсон лелей ковяки. Cambra
подруг, которые для нас так неожиданно в течение полгода ушли так внезапно, но их золотые голоса навсегда останутся в нашей памяти. Царствие им небесное, Чаркина Тамара Дмитриевна и Карпова Валентина Константиновна. Низкий им поклон. А вот нашим замечательным бабушкам, это Анна Федоровна и Лидия Семеновна, которые, несмотря на возраст, состояние здоровья, всегда находят время для нас. Они учат нас старинным песням, старинной манере исполнения, чтобы и нам было что оставить своим детям и своим внукам. Мои дорогие, давайте споем любимую песню наших подруг.